В преддверии Дня пожилого человека председатели советов ветеранов всех организаций и предприятий города чествуют своих ветеранов. Одна из крупнейших и самых старых организаций – железнодорожная станция «Бузулук». Мы побывали на Бузулукском вокзале. Я отработала 30 лет, пришла билетным кассиром. Последнее время я работала дежурным помощником начальника вокзала. С теплотой Валентина Сергеевна вспоминает время, когда она работала на вокзале. Здесь ей все знакомо и дорого, тем более, что семья Антимоновых – целая трудовая династия. Я потомственный железнодорожник, у меня мама работала также в билетной кассе, отец проработал машинистом локомотивов, поэтому я всю жизнь росла на железной дороге. Работу я это очень люблю и любила раньше. Муж у меня также машинистом проработал 37 лет. И сейчас работает и дочь в локомотивном депо, и внук тоже в локомотивном депо. У нас все потомственные железнодорожники. Валентина Викторовна Побежимова тоже большую часть жизни отдала работе в железнодорожной отрасли. На станцию «Бузулук» она устроилась в 25 лет. 31 год общий стаж. Отработала я на подъездных путях и на путях станции. Принимали и отправляли грузы и составы. Работа мне, конечно, очень нравилась, и коллектив поддерживал всегда в трудную минуту. Уже будучи на заслуженном отдыхе, ветераны продолжают активно жить буднями вокзала и станции «Бузулук». Благодаря их вкладу в облагораживание территории здесь высаживаются цветы и деревья, проводятся субботники. Продолжаем жить жизнью вокзала. Мы вокзалом очень гордимся. Вокзал очень красивый. Каждый раз появляется что-то новое. Чествование ветеранов-железнодорожников в честь Дня пожилого человека состоится в пятницу. Для всех коллег-пенсионеров звучат слова поздравлений. Пусть всегда будет поддержка и забота родных и близких. Искренне хочется, чтобы у каждого было все замечательно, чтобы возраст давал возможность отдыхать, путешествовать и познавать мир, чтобы радостью переполнялась душа, спокойствием сердце, долгих лет жизни всем ветеранам. Хочется пожелать им здоровья и долгих лет жизни. Пусть в доме всегда будут старые и верные друзья, любимые дети и внучата, чтобы тишина в нем не наставала никогда. Смотрите на прожитые годы только с улыбкой. С праздником вас, дорогие ветераны, с Днем пожилого человека.